Поели. Теперь можно и подраться. Молочко, творог, мяско дикое, мамаша голодная. И бестолковки. Двое остались. Вчера девочку одну уже отдал. Вот. Две сестренки остались. Это Воя сверху. Они две одинаковенькие просто. Ой, злюка какая, слушай. Эй, Воя, ты в кого такая злая? А? Эй, ты злюка маленькая. Этого не хочу. А нет, еще полежу. Эй, иди сюда. Тяжеленькая. Мордулюк. Тяжеленькая. Они уже 3 килограмма весят. Я взвешивал. Уже 3 килограмма. Вот. Покормил. Пойду. Бардак у меня в гараже. Но зато не минус 40 на улице. Здесь хоть плюс 2. Эй. Это Воя. Это вьюга. Воя. Вьюга. Потешные. Их так можно целый день снимать. Ладно, пошел.